Всем привет! С вами Мишка Блэк. И это моя подруга Маша. И сегодня мы снимаем Egg челлендж Я думаю, условия этого челленджа всем известны. Вот у нас есть стаканчики с вопросами. И мы достаем этот вопрос и задаем друг другу этот вопрос. Mm -hmm. И, в общем, если человек не отвечает на этот вопрос, то другой человек ему разбивает тарбушку яйца. Я очень боюсь. Я первая буду. Ну хорошо, А, да, ты сдаешь, окей, okay. хорошо. На меня из душа. Mm -hmm. Я достаю. Раз. Да. Какой мой любимый предмет в школе? Если честно, я сама не знаю точно ответ на этот вопрос. <с Drake> ты издеваешься. <voice> у меня одна попытка, да? Да, у тебя одна попытка. Математика. Я не люблю математику, хотя у меня все нормально. Я боюсь. Ты же не? Нет. Ты что, больше забегаешь? Это больно было? Нет, нормально. А если ты? Слушай, харе-харе, нажимай фу. Фу! Фу, я боюсь. А, давай. Так. Когда у меня отобрали айфон? А, айфон. А месяц. Месяц. Да. Так. У тебя... ты уже приготовила я? Давай <сínt> отвечай. Орет, Сейчас, сегодня какой месяц? Январь. Да, январь. Мне кажется, у тебя отобрали iPhone еще до лета. Да? Ну, я, не, я не могу тебе подсказать. Месяц. Март. Можно, можно я его чуть-чуть надобью этой штукой? Нет, это не больно, просто там надо резко, ты в небо вошли, вот все. А как это довольно? Нет, ну не давай. Нет, это не будет больно. тихо, тихо. Тихо, тихо, это не будет больно. Я, не... Тихо, я свою руку его разобью. Слушай, у меня уже одно на башке. О! Осколки прям туда. Очень приятно. Заключение жижи. Уи! желток, так прям мне на штаны. Так, военные штаны. А, так это уже был вопрос. Следующий вопрос. В какой школе я раньше училась? Тихо, тихо. В какой школе нет, я раньше школ? училась? Да, молодец. Так. Ой, даже такие осколочки прям Были ли у меня в третьей четверти тройки? Ну, то есть, которая сейчас была. А, нет, вторая сейчас была. вот Не было? Не было. Да, окей. Да, у меня их не было. Я молодец. Да, ты супер. Какие мои два любимых цвета? Ты можешь не догадаться, то есть это там один ожиданно, а другой нет. Спасибо. То есть я могу не догадаться, ты меня зовешь. Да, то есть. Хорошо, черный. Черный. Красава. Голубой. Голубой. Не догадалась. Ну хорошо, а что ты догадалась? Видом спорта я профессионально увлекаюсь. Она, меня, кстати, есть желток. Ну, я так просто уважаю. Ну, mm. это такая жижа. Да, что? Чер... А, mm -hmm. mm -hmm. а, а, горные лыжи. Мама всегда угадала. Давай, сразу. Теперь мои милые рука, mm -hmm. которые в маске. Кстати, надо бошку смазать с этими яйцами, потому что это вроде хорошая mm -hmm. маска там для вас. Ты издеваешься? Я не знаю. она ест желток, ей нравится. А уже. мне вкусно. Во всему она ищет свои плюсы. Как зовут дедушку и бабушку по маминой линии? Это Марина? Да. Я не знаю, дедушку. Ну, Саша. Нет, Сережа. Черт. На одну букву. А это нужно попкой или этим очком? Смотри, надо вот так вот. И, то есть ты вот так вот хлопаешь сверху. Так. Жень, нет, ты делаешь вот так вот а и хлопаешь. А угу. Понимаешь? О! Ой, это Она просто любит. долбит. Бабушка, яйцо надевается надо мной. Я похоже себе сегодня сама буду разбирать яйца. Сейчас... Ой, О, она, у меня, она у меня по спине стекает. Так, а. так, давай уже задавай, я боюсь. Я, я, а я задаю сейчас. Боже. Так. сейчас, сейчас. На каком курорте мы были этой зимой в Японии? О, ты сейчас не ответишь, я яичко уже готова. Ну что, одна попытка. Я вообще не была ни разу в Японии, откуда я знаю, что за курорт. Ну, А ты, мне кажется, мне говорила. Если бы я сейчас могла в Фейсбук залезть, там, наверное, отмечено места. Ой, ты так божественно. Так, давай отвечай. Молодец, я не знаю. Ты скоро тоже такая же будешь. Ну, так я вот это подложу, может, оно так это, защитит мою голову. Ну, я не знаю. Ну давай, это так просто. Ну хуй Тихо, давай без предсмертных криков, а то всем станет страшно. а Мама подумает. Думая, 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 думая. Как это больно! Эй, нужно брать. У нее, короче желток по вот так и скатился. Потому что я вот так сделала, потому что ее боль прям не забыла. Слушай, можно еще раз не наклонять голову, то реально жутко как-то. Тебе за свои штаны жалко. <свист> да, мне за свои штаны жалко, понимаешь? <свист> у меня тут не сильно все, конечно, у меня тут. А -а -а. Ты издеваешься? Ты ванну сейчас будешь мыть. Короче, вот это вот, она обязательно сейчас после видео будет тут ванну отмывать. Ну ладно, вам как сказать. Да, давай. <свист> давай, у меня вопрос. Так, вопрос. А, -а, -а. последний вопрос. Нет, последний, там еще один. У меня последний. А, В каких странах мира у меня есть родственники? Минимум две страны. Израиль. Да, гадал Да. да. Мельбур. У тебя там, ну, есть Австралия. Австралия опять. Да. Угу. Есть еще Испания. Да. У меня в Я даже не назвала. Да. О, господин, в Испании родственников неклада. Ну, у тебя живет... Да. А, у тебя там подруга. Она не живет. Да, там в Росланд-Бартику. Сколько Мастер. человек я знала из 57 школы до поступления в нее? Ну да, это очень трудный вопрос вообще. А подожди, а считается это а, что в подготовительной школе? В да, что? считается. Никогда. А ты знала данде? Да, меня Вау. ты знала. А, нет, меня ты не знала. Нет, я не знала, но наши одноклассники были знакомы. Да, да это нас типа... А я думала уже ответить только один, типа только меня ты -то знала. Ты не знала. Так вот, кажется, значит, мне кажется, вы с Брюниной познакомились в Вот мне так кажется, почему-то. А вот я не знаю, вот этот Маркелов, он где часто ходил, это вы уже только в школе. Итак, я думаю, мой финальный ответ. Да. Двух человек. Ты знаешь, что Я знала 13. Что? Давай. Может, это неправда, Здесь... как 13? Не это правда. Мне кажется, у меня уже осколки туда впились в Итак. Итак. Ой, сейчас можно я вот так вот волосы проложу, может они будут руку. Сейчас. Подними голову, подними. Ну. О, у нас остались финальные вопросы. Барабанный дробь. Сейчас я хочу отсюда подобрать. О, тут такая прям жижа, прям я купаю. Блин, люди, вот это вот ну, вообще, я вам не советую снимать такие видео, потому что да, потому все очень это, больно. Нет, это не больно, это просто... Ну, это как бы она снимает у меня дома, и мне это потом все отмывать. вообще понимаете? У меня как бы тоже. Все похоже, знаешь, на такого мальчика, который постоянно вот так вот делает. Почему мальчика а не девочка? <свист> <свист> ну, не знаю, девочка не делала. <свист> я не смечала этого. Бед, ты понимаешь? У меня, кстати, тут мало стекло. <свист> Переходим к делу. <свист> да, давай в каком районе Москвы я живу. Я не знаю, как это... Как... Очакова. Это да не Очакова. Я не знаю, как этот район называется. Блин, слушай, я, я знаю, ты живешь в поселке 12 месяцев. Да, район Сколково. <смотрим> <Не Otis> <смотрим> <не Chaos> Или Кунцево там. А, а, ты сама не знаешь. Не, ну это <смотрим> и то, и то, правильно. Блин, у меня <смотрим> стекает в глаз. О, боже. Блин. Да, у тебя что-то глаз как-то. Что-то как-то глаз, что-то не так с глаз. О, нет. Я, я тебе снова опять, да, разбила, ты сейчас просто начнешь долбить яйцо. Ой, ау, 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 оно не разбилось. Ау! О, у меня оно попадает в глаза, и как не больно все. А... О! Сейчас не ну. О, давай, у тебя последний. Остался а последний вопрос, мой. Ой, я Все, и будем мыться. Да. да. И будем мыться в, бож... в Божечки. В вещах я полный ноль? Давай, ну, минимум две вещи, которые я вообще не умею там делать, не знаю. А вещи, я думала вещи одежда какие-то. Вот. Ты не умеешь подбирать одежду. Я уже лучше скажу. Платье и юбки. Ну ладно, короче, вещи. Да. Одежда. Mm -hmm. right. Right. Так, ладно, второе. Вторая вещь, в которой ты полный ноль. Фу, Принцессы! Нет, я разбираюсь в принцессах. А, ну ладно. Ну и скажи мне, блин. Ариэль, Бель, Аврора, Жасмин. Тихо, тихо, тихо. Блин, собака услышала твои предсмертные стоны. Тихо, тихо, а то она сейчас... Сейчас придет полиция Это увидит, что я тебя убиваю. Да, сейчас полиция увидит, что я тебя убиваю. Я должна убить тебя, пока я не пришла. Итак, на этом все. С вами Ла. Бела... Бела... Бела с вами, Бела Мишка Блэк. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!